Лед тронулся, господа присяжные. 16 июня Одесский областной совет продолжил 11-ю сессию. Напомню, стартовала она 8 июня, но в результате внутренних расприй был объявлен перерыв. Сегодня депутаты таки начали голосовать за более чем 50 проектов, но без споров опять не обошлось. Подробности расскажет Игорь Хмурый. Кворума необходимого нет. Согласно пункта 3.2.5 регламента областного совета, в случае отсутствия необходимого количества депутатов, председательствующий может объявить перерыв на определенный срок или установить другой день проведения пленарного заседания. В связи с этим 11-я сессия переносится на 7 июля. Всем спасибо. Так закончилась первая попытка. Но учитывая важность многочисленных финансовых вопросов, продолжили сессию уже 16 июня. Всего в повестку попали 55 пунктов. Практически каждый из них вызывал бурное обсуждение. Ведь речь шла о денежных изменениях в бюджете и многочисленных целевых программах, а также о назначении руководителей коммунальных организаций. Так большой спор вызвало финансирование областных ветеринаров. Депутаты пожаловались, что некоторые из них получили в прошлом месяце меньше, чем по 500 гривен. Для примера, долгие прения вызвало даже создание коммунальной организации, которая должна совместно с европейскими соседями спасать Дунай и жителей его дельти. Програмою заходів грантового контракту передбачено створення регіонального центру з екологічних досліджень, а також забезпечення його подальшої діяльності з метою сприяння сталому соціально-економічному розвитку Нижньодунайського регіону України, Румунії і Республіки Молдова. Однако депутат Ирина Ковалиш возмутилась выбором главы нового органа вне конкурса. На предпоследнем заседании бюджетной комиссии этот вопрос, 31 мая, если я не ошибаюсь, этот вопрос был снят и отправлен на доработку. Потому что в поданном проекте решения вами прописан уже конкретный предлагаемый вами директор. По словам Ковалиш, потенциальный директор даже не владеет английским языком, что для такой интернациональной работы нонсенс. Часть коллег возразила этому аргументу, мол, человек проверенный, хороший, а язык можно выучить за пару месяцев. Также они пояснили, что чем раньше мы откроем эту контору, тем раньше заграница нам поможет в виде передачи оборудования. В итоге до перерыва успели проголосовать лишь 18 пунктов. В том числе бюджетные изменения, уменьшение дендропарка «Студенческий» на 3 гектара, выделение примерно 7 миллионов гривен на закупку весовых комплексов и не только. Как долго будут голосовать оставшиеся 37 пунктов, не ясно. Но важность сессии преувеличить сложно. Ведь в следующий раз депутаты соберутся не раньше августа. Игорь Хмурый, Евгений Руденко, 7 канал.